EAS alarm of Russia. Ooh. Внимание! Говорит Главное управление МЧС России по Ульяновской области. Проводится техническая проверка системы централизованного оповещения населения области по гражданской обороне. Напоминаем, звучание сирен означает подачу сигнала «Внимание всем!», по которому необходимо включить радиотрансляционный приемник «Радио России», телевизионный приемник «Россия-1». And that was Russia's EAS alarm.